парке. Мама, я писать хочу. Тише, Вовочка, ты уже большой. Нельзя так говорить. Кругом люди. Говори, я хочу посвистеть, хорошо? Да-да, очень хочу свистеть. Мама отвела Вовочку за дерево, он сделал свои дела. Наступила ночь. В спальню родителей приходит Вовочка и дергает спящего папу за руку. Папа, я свистеть хочу. Папа с просонья смотрит на часы и произносит: «Вова, ты сдурел? 2 часа ночи». Но я очень хочу. Папа пытается угомонить ребенка. «Вова, мама спит, бабушка спит, все спят. Иди и ты спать, а завтра вместе посвистим сколько хочешь». Вовочка, чуть ли не плача: Папа, я не могу больше терпеть. Я буду прямо сейчас свистеть. Папа, переворачиваясь на бок и уже засыпая: «Ну хорошо, посвисти, только тихонько мне на ушко».